Други, привет! Наконец-то я вышел из этого заведения. Я добрался до своей лаборатории, я добрался до своего мотоцикла. И он меня дождался, он завелся. Он, честно говоря, не очень хотел заводиться, но когда я добавил бензина, он завелся. И вон он тарахтит, стоит, красавчик мой. Вот, ждет, когда я его все-таки доделаю. Поедем, ребят, точно поедем. Профукал я все с курсами, сейчас зима началась и так далее. Но я думаю, что... А может и получится еще в этом году, не знаю. Если снега не будет, вот-вот-вот, дай бог, чтобы снега не было. И на нем поедем. Ребята, супер!